Всю жизнь не переставайте учиться. Непрерывная учеба – это минимальное требование для достижения успеха в любой области. Это слова Деннис Уэйтли. Я читаю текст. Это подзаголовок. У нас имеются практически неограниченные возможности учиться и совершенствоваться в избранной вами области. На самом деле у вас больше мозгов, способностей и интеллекта, чем вы сумеете использовать. Даже если будете заниматься саморазвитием на протяжении всей остальной части жизни. Вы куда менее, чем сами можете вообразить. Вы куда умнее, чем сами можете вообразить. Нет никакого препятствия, которое вы не смогли бы преодолеть. Никакой проблемы, которую вы не в силах решить. И никакой цели, которой вы не сумеете достигнуть, если примените в вашей конкретной ситуации всю мощь своего разума. Но ваш ум во многом подобен мускулатуре. Он укрепляется по мере использования. Точно так же, как для развития мышц вы должны подвергать их физической нагрузке, вам нужно постоянно работать своими умственными мускулами, чтобы развивать и укреплять ум. Чем больше вы учитесь, тем больше в состоянии изучить. Ведь в спорте дело обстоит точно так же. Чем интенсивнее вы занимаетесь каким-то видом, тем лучше осваиваете его. Чем в большей степени вы посвятите себя тому, чтобы всю жизнь учиться, тем легче вам будет изучать еще больше. Лидеры любят и умеют учиться. Непрерывное обучение – это ключ к успеху в 21 столетии. Пожизненная учеба – это минимальное требование для успеха в вашей, а также в любой другой сфере деятельности. Примите сегодня же решение, что вы намереваетесь стать в своем ремесле вечным студентом и до конца жизни собираетесь продолжать обучение и становиться все лучше и лучше. Для того, чтобы всю жизнь учиться, нужно соблюдать следующие 3 ключевых правила. Правило первое. Каждый день, по крайней мере, от 30 до 60 минут читать материалы, относящиеся к вашей сфере деятельности. Пожалуйста, я думаю, это нужно записать. Я повторяю. Первое правило. Каждый день, по крайней мере, от 30 до 60 минут, то есть от получаса до часа, минимум читать материалы, относящиеся к вашей сфере деятельности. Для ума чтение – это то же самое, что физические упражнения для тела. Чтение каждый день на протяжении часа будет означать приблизительно 1 книгу в неделю. Это, в свою очередь, даст 50 книг в год. А 50 книг в год приведут к тому, что за следующие 10 лет вы прочтете 500 книг. Поскольку средний взрослый житель Америки читает меньше 1 книги в год, то, начав читать по часу в день и по 1 книге в неделю, вы уже только этим достигнете невероятного преимущества в своей области. Вы превратитесь в одного из самых осведомленных, наиболее компетентных и самых высокооплачиваемых специалистов в вашей профессии, просто благодаря тому, что каждый день станете читать в течение 1 часа. Пункт 2. Вторым ключом к пожизненному обучению должны стать прослушивание специальных учебных аудиокассет на магнитофоне, установленном в вашем автомобиле. Занимайтесь этим, пока разъезжаете с места на место. Средний американец просиживает за рулем своей автомашины от 500 до 1000 часов в год. Это эквивалентно тому,
как если бы вы проводили в машине от 12 до 24 40-часовых рабочих недель, или же от 3 до 6 месяцев рабочего времени. Это огромный период. Считая по-другому, оно эквивалентно 1-2 полным учебным семестрам в университете. Вот сколько времени американцы проводят за рулем. А в автобусе это еще больше. В автобусах и метро у нас еще умножить это на 3 раза. Превратите ваш автомобиль в обучающую машину, в университет на колесах. Никогда не позволяйте, чтобы двигатель вашей автомашины работал без сопровождения образовательной аудиопрограммы, которая воспроизводится с кассеты или с компакт-диска. Многие люди стали миллионерами благодаря чуду обучения через наушники. Именно поэтому аудиообучение часто называют самым крупным переломным достижением в области образования со времен изобретения печатного станка. Третий ключ к продолжению учебы на протяжении всей жизни. Третьим ключом является посещение каждого потенциально доступного вам учебного курса и семестра, который может помочь вам стать, еще раз повторю, третий ключ к продолжению учебы на протяжении всей жизни – это посещение каждого потенциально доступного вам учебного курса и семинара, который может помочь вам стать лучше в профессиональном плане. Сочетание книг, учебных аудиопрограмм и семинаров позволит вам сэкономить сотни часов и тысячи долларов, а также многие годы упорного труда в деле достижения того уровня финансового успеха, который вы считаете для себя желательным. Сегодня же, прямо сейчас, примите решение на всю жизнь стать учеником. Вы будете поражены тем, какой эффект это окажет на вашу карьеру. Пожизненная учеба может оказаться важным фактором в вашем превращении в миллионера, который сам заработал свои деньги. Действенное упражнение, то есть практическое упражнение. Выберите предмет, который может реально помочь вам стать более производительным и эффективным в своей области. Поставьте перед собой цель овладеть этим предметом. Превратите это в проект типа «Сделай сам». Затем каждый день читайте литературу по данному предмету. Регулярно слушайте аудиокассеты или компакты с учебными программами по указанному предмету. Посещайте учебные курсы по этому предмету. Работайте над данным проектом так, словно от этого зависит ваше будущее, потому что так оно и есть. Аминь. Это полезно вам, нет? Учеба. Как это называется? Это все из Библии. Дух познания. Помните? Дух ведения и разумения. Всего-навсего. Причина, почему человек бедный, друзья, не потому что Бог его лишил или обделил. Если человек бедный, есть некоторые причины для бедноты, которые уважительные причины. Во-первых, это если есть какое-то стихийное бедствие. Допустим, засуха, потоп, землетрясение. Или что-то, которое не позволяет человеку физически развиваться или состояться. Или когда есть диктаторские какие-то режимы. Или так, как при Советском Союзе, да? Когда само государство следило за тем, чтобы страна все была равны, как рис. Или как песок у берегу моря. Чтобы никто не отличался. Но в условиях свободы нет уважительной причины, чтобы кто-то с нас с вами жили в абсолютном нищете. Вы знаете причина для нищеты даже на Украине? Она очень проста. Единственная причина нищеты
который очень часто никто не хочет в этом признаться, не заключается в том, что правительство плохое только. Это тоже может быть фактор, но это мало фактор, слабый фактор. Потому что даже при плохом правительстве кто-то все равно зарабатывает деньги. Это не зависит от того, в какой стране ты живешь. Потому что масса людей, которые живут в самой богатой стране мира, все равно живут в нищете. Но вы знаете, самый главный фактор для нищеты? Человек беден, потому что он беден в информации о деньгах и о законах, по которому деньги и финансы работают. Человек бедный, потому что он не обладает нужными и важными информациями для того, чтобы раскрутить себя или разворачивать свои финансовые деятельности или финансовое состояние. То есть человек беден тот человек, который беден информационно, который в информационном плане не имеет достаточных фактов, именно не имеет достаточной информации о натуре денег, о естестве денег, о характере денег и как они предназначены работать. У него нет информации, поэтому он бедный. Слушайте, братья и сестры, деньги всегда идут тем, кто знает, как они работают. Кто знает, кто обладает достаточной информацией о них. Деньги идут только к тем, которые знают, как они работают. Которые обладают информацией, достаточной информацией о них. Так что деньги это не результат случайного случая. То есть счастливого случая. Да, бывают счастливые случаи, когда некоторые люди зарабатывают деньги через лотерею или через наследство, или вышли замуж за богатых людей. Но такие деньги, как они пришли случайно, так часто и случайно уходят. Потому что деньги имеют крылья. Деньги имеют что? Они умеют летать. Улетают. А вы знаете, от кого деньги любят улетать? Деньги в основном улетают именно у тех, которые не знают, как они функционируют. И не способны, следовательно, удержать их. Потому что они не знают по закону, как ими управлять. Поэтому то, что мы читали, текст, который мы с вами читали, говорит об информации. Что если вы хотите, чтобы к вам шли деньги, нужно добывать максимум информации, относящейся именно к деньгам, вопросам деньги. Максимум информации, которую только можно достичь, надо иметь. Даже если вы не хотите быть миллионером, не надо. Причина, почему это нужно, в том, что 95% жителей Земли, они имеют слишком мало, не то что мало информации о деньгах, но слишком примитивная информация о деньгах. И вы знаете, в чем эта информация заключается, которую они имеют? Люди, большинство людей, включая всех, большинство из нас, которые здесь сидят сегодня, мы думаем, что деньги это всего лишь средство заполнения своих, как мы говорим, удовлетворения своих нужд и потребностей. Не нужны деньги. Зачем? А чтобы заплатить за учебу детей, чтобы идти в школу, чтобы купить квартиру, чтобы дом купить, чтобы машину купить. То есть мы думаем, что деньги это всего лишь средство, это примитивное понятие. Действительно, да, деньги играют такие роли также. Но если это есть все знание, которое ты знаешь о деньгах, что мне нужны деньги, чтобы восполнить свои нужды, тогда ты никогда, мало того, что никогда не обогатишься, ты всегда будешь жить в нехватке денег. И ты всегда будешь рабом денег. Ты всегда будешь гнаться за деньгами. Ты всегда будешь работать для денег, не деньги работают на тебя. Это беда. Потому что сколько бы тебя не было их, ты будешь растрачивать их. То есть деньги, то, что важно о деньгах, которые нам прежде всего нужно знать.
когда речь идет о деньгах. Вы должны знать, что деньги имеют способности. Деньги, прежде всего, должны послужить в вашей руке как семя. Деньги работают, как работает семя. Семена. Зерно. Что мы делаем с зерном? Зерно, да, можно кушать. Но если ты только знаешь, что зерно можно кушать, и ты не знаешь, что еще делать с зерном, ты пропал. Потому что когда ты съешь все то, что у тебя есть, в следующем году тебя не будешь ничего кушать, потому что ты его не посеял. А кто не посеет, то не будет иметь урожая. И следовательно, деньги, чтобы знать, что делать с деньгами, то, что важнее знать, кроме того, что его нужно тратить, это то, что деньги – это семя. Следовательно, всякие деньги, которые приходят в ваши руки, Бог ожидает, чтобы вы прежде всего превратили его в семя. То есть посеяли его или пустить его в оборот. Кто-нибудь из вас читал Библию когда-нибудь? Вы читали притчи Иисуса Христа? Что он говорит? Азаин отдал виноградник кому-то и ожидал от них плоды и ушел в путешествие. И когда он пришел, чтобы спросить, что они заработали с этого виноградника. Они ничего не заработали, они хотели его убить и так далее. И он говорит, мы уничтожим и разрушим все, потому что они не умные. Прежде всего, вы должны смотреть на деньги не как на горящий пирожок, который нужно сразу срать. Всякие суммы деньги, даже если это $1, который попадает к вам в руки, вы должны сначала начинать думать, сколько из них я могу себе позволить умножить. Вы, конечно, знаете притчу о талантах, который говорит, он дал одному 5 талантов, и тот пошел и умножил его, и Бог говорит, молодец, разумный и верный раб. Потому что ты был верным в одном малом, я поставлю тебя верным над большим. И он говорит, ты будешь управить 10 городами. Он дал другому 3, то же самое, потому что он размножил, он говорит, я тебе доверю еще больше. А не то, что он съел его, он даже его не съел, молодец, он не совсем глупый. Потому что порой этот человек, у кого один только остался, который пошел и спрятать его, намного бывает умнее, чем нас сегодня верующими. Поэтому Иисус и говорил, и дети мира сего порой бывают умнее, чем нас. Но тот, который не то, что съел, даже не съел, он не делал такие преступления, которые мы с вами делаем. Он пошел всего лишь спрятал. Хотя бы, слава Богу, он сохранил его. Но деньги не должны лежать. Это то, что он забил. И это то, что Бог хотел нам сказать. Деньги всегда должны быть в обороте. Деньги не должны что? Деньги не должны что? Тем более, деньги нельзя только кушать. Тем более, деньги нельзя только есть. Потому что если съесть только деньги, даже ты его не сохранил. И у тебя нету семени, чтобы посеять. И когда дождливый сезон придет, или когда следующий год придет, картошку надо будет, другие твои соседи пожинают картошки, и есть что кушать, а тебе нечего, пожинать, потому что ты не посеешь твои картошки, ты все съел. Эгоист. В этом то с деньгами. Если человек не имеет счета, то есть накопление. Даже если ты получаешь в месяц всего лишь 100 гривен, то ты уже обречен на всю жизнь. Почему ты обречен? Потому что даже если... мы думаем, что нет, я же верующий, я Богу служу, я молюсь, Бог мне благословит. Привет! Невежд, неразумный абсолютно. Почему? Потому что Бог не дурак, извините, Бог не глупый. Потому что Бог, сколько бы ты ни молился, будешь молиться 24 часа в сутки и круглыми годами, круглые годы будешь молиться. Бог тебе не даст ничего. Ты знаешь, почему он не даст? Потому что он умный. Он знает, что если он тебе даст деньги, допустим, $1000, что ты также пойдешь и съешь его. И ему придется тебе каждый день дать по $1000. Но между прочим, слава Богу, Бог освободил себя, самого себя от этой ответственности.
И он освободил себя также от обвинения на его адрес. Вы знаете, как он от себя освободил? Он не держит у себя на небе печатный станок. Специально Бог не печатает деньги. Молодец, умный Бог. Он специально не печатает деньги. Чтобы ты потом не обвинил его, что я не молился, что ты мне не напечатал их. Он освободил себя от этого обвинения. Человеческих, людских. И он говорит, теперь, раз вы знаете, что у меня нету печатных станков там, это значит, что я ожидаю, чтобы человек добивал деньги. Я даю всего лишь власть приобретать деньги. Я даю всего лишь разум и мудрость, и подсказку, и идеи, как приобретать деньги. Я не даю деньги, я даю силу их приобретать. Поэтому некоторые верующие, они приходят сюда в церковь, а зачем мне работать? Бог меня без того так обеспечивает. Конечно, мы благословляем друг друга. Но если ты только на попрошайке будешь жить всю жизнь, даже сам Бог тебя выгонит из его дома. Потому что ты банкрот настоящий. Банкрот. Ты что, не слышал то, что он сказал этому, который не размножил, то, что он ему доверял? Он говорит, ты лукавый и жестокий раб. Уйди от моего присутствия. Я тебя заключаю вообще в темницу. Так что, когда речь идет о деньгах, то, что нам надо знать, которое еще важнее, чем просто тратить деньги, это то, что деньги есть средство для оборота. Пишите это для себя. Прежде всего, чем даже его тратить. Вообще-то, первые деньги, которые в руки человека приходят, не предназначены для растраты. Либо ты его посеешь Бога, и это называется первый плод, или как называется? Первый плод, да? Начальный плод, или как? Начатка плодов. Либо ты его сеешь Бога верою, либо ты его пускаешь в оборот. Но нельзя ни в коем случае его съесть. Даже если ты очень голоден, подожди чуть-чуть. Пусти его в оборот. С этого оборота ты получишь что-то, теперь иди купи хлеб или мясо того, что ты получишь сверху. Допустим, один парень из нашей церкви, наркоман, пришел в церковь, получил освобождение от наркотиков, следовательно, школу даже не закончил, и диплома никаких нет у него, даже школы нет у него диплома, что он закончил. Наркоман нисколько лет стажа. Короче, что он решил делать? Послушайте внимательно, наркоман, молодой человек, 26 лет. Как будто это стыдно и непрестижно то, что он решил делать. Он пошел за 10 копеек, он купил кулок. Кулки, 2 кулки купил. И пошел на базаре, и пошел на электричку, и продал эти 2 кулки. И заработал рубль. И он начал, он пошел обратно, купил кулки еще, и распродал эти кулки. Через год у него уже было 4 рабочих, другие, которые работают на него. Через еще год он уже зарабатывал по $250,000 в месяц. Год. Потому что у него были свои ларьки по магазинам, по это самое. Потому что он начал ларьки. No, кулки. И 10 гривны. No, 10 гривны. Или сколько там купить. А мы с вами, ни наркоманами не были, ноги сели, руки сели, не можем ничего делать. Проблема. Вот сила оборота. Когда человек понимает деньги. Но человек, который не понимает этот закон, что прежде всего, что нужно делать с деньгами, это не тратить его, а вложить. Это не съесть его, а впустить в оборот. Человек, который это не понимает, он только будет есть все. И не важно, сколько тебе дадут. Если даже тебе дадут сегодня, я же сказал вчера, если тебе дадут, если тебе какой самый высокий зарплата на Украине? $100,000 в месяц, допустим.
Даже если тебе начнут платить $100,000 в месяц, ты все равно будешь зависимый. Ты все равно не свободен. И ты никогда не будешь богатым. Даже если ты получаешь $100,000 в месяц. Почему? Потому что пока ты работаешь на зарплату, ты всего лишь раб. Даже если ты платят на эту зарплату $100,000. Мы потом дойдем до этого попозже. Я вам это докажу тоже попозже. Но что нужно понять о деньгах? Что нужно делать с деньгами? Если прежде всего это не просто тратить, значит мы уже говорили первый, в оборот пустить. Второе, что нужно понять о деньгах? Что делать с деньгами? Прежде всего. Когда деньги в ваших руках, второй вопрос, который нужно задать себе, это как сохранить эти деньги. Сначала первый вопрос, как размножить. Второй вопрос, как сохранить. Или наоборот, извините, можно наоборот ставить. Прежде всего, как сохранить. Второй, как размножить. Но я уже говорю о втором сначала. Как размножить. Во-вторых, как сохранить. Не хранить, просто чтобы она ничего не делала. Если вы слышали об инвесторах, инвесторы, когда они вкладывают деньги, или в депозитах, в банках и так далее, вы думаете, что они просто хотят размножить деньги, или процент хотят получить. На самом деле, настоящие богатые люди, не ради процента, эти 2% они ничего им не дают. Они вложивают и ложат в кредиты, потому что они не хотят их потерять. Поэтому они заботятся об этом. Но простолюдина, наоборот, он только как к нему попадает какие-то суммы денег, он сразу ищет, куда его продать, на что это хватит. Это 15 гривен или $15, значит это хватит на гасту. Не обувь новая я должен купить. Некоторые из нас мы имеем больше обуви дома, чем у миллионера Киева. Почему? Потому что мы не понимаем законы денег. Мы думаем, что эти деньги хватит на то, и мы начинаем бегать за продуктами и за вещами. Но человек, который действительно понимает закон, он ждет, он тормозится. Он знает, что эти деньги мне не надо пока спешить купить. Тем больше я жду и воздерживаюсь от каких-то покупок, тем больше я выигрываю. Если я понимаю закон денег. Как ты выигрываешь? Потому что тем больше ты удерживаешься от каких-то аппетитных вещей, покупки каких-то вещей, тем больше приносят те деньги, которые куда-то ты пустил. И тем больше ты выигрываешь. Но для простолюдина он только ищет. У меня $150,000 появились. Значит, надо купить квартиру для сына и для внуки. А что потом делать с ними? Пускай живут. Извините, дурак. Умные люди. Они говорят, $150,000. Слава тебе, Господь. Я буду миллионером через 5 лет. Потому что он знает, что у него внуки, он знает, что у него сын, но эти деньги он берет и начинает пустить в оборот. Он покупает действительно для внуки квартиру. Действительно для сына квартиру. Но он его покупает так, чтобы перепродать дороже. Или так, чтобы сдать. Или так, чтобы заложить. Чтобы получить финансы, чтобы потом это вложить куда-то. Поэтому к тому времени, когда он уже подарит сыну или детям деньги, никто там не живет пока. Он им не сообщает пока. Когда он уже им сообщит, он уже за эти деньги, за счет их квартиры, и это самое, он уже 3 таких квартиры, он уже 10 таких квартир мог купить. Поэтому он тратит не 150,000, которые я ему дал, но он тратит на самом деле то, что эти 150,000 уже принесли много-много раз. Поэтому он не бедный. Но мы видим богатых людей, он ездит на хорошей машине, он живет в хорошие дома, и мы все начинаем мечтать. Все мы хотим жить как богатых, но мы не знаем, что богатые не тратят свои деньги. Они тратят только издержки, только прибыли, только лишних от денег, которые уже не их. Они тратят только твои, которые уже им удалось перехватить свою сторону. А мы не знаем, мы думаем, что,
есть такая машина. И как только нормальные деньги к нам приходят, мы начинаем гнаться, потому что мы имеем мечту всю жизнь. И вообще система мира всего так построена. Чтобы сделать все реклама, чтобы сделать все, блистательно и, привлекательно, чтобы аж нас развивать у людей, и чтобы все люди мечтали о чем-то. Это называется американская мечта в Америке. Это отсюда все начало, капитализм, это закон капитализма. Чтобы ты мечтал, что я вырасту, у меня будет хорошая оплачиваемая работа, я вырасту, у меня будет дом, и мы с женой будем жить, у нас будет машина. На самом деле это иллюзия. Почему это иллюзия? Эти богатые люди, которые есть всего лишь 5% земного шара, и это 5% людей держат 95% всего богатства мира, они создали рабочие места, владеют банками, и ты мечтал, я получу хорошую зарплату. Молодец, они тебе создали свет, надо учиться, и ты думаешь, если я проучусь хорошо и стану лучшим студентом, и я пойду и закончу все университеты, я буду иметь хорошую зарплату, хорошую работу, хорошую зарплату. Конечно, молодец, но так ты никогда не станешь богатым, потому что они тебе приносят твой диплом, и они тебе предлагают работу. Ты только будешь работать на них, помогая хранить их имущество и управлять их деньгами. И ты, конечно, продолжаешь при этом мечтать о том, что у меня будет точно такое же, поэтому тебе дают, ты работаешь еще больше, ты зарабатываешь, но ты зарабатываешь только настолько достаточно, чтобы хватило на твои расходы, на издержки, чтобы на дом хватило, на машину хватило, или еще на машину жены. А потом ты еще думаешь, надо другое купить, и ты больше еще работаешь, еще покупаешь. И так всю жизнь закодованный круг. Я об этом говорил вчера все. Теперь, что мы хотим знать сегодня? Дальше. Значит, деньги сначала ты должен понять, что чтобы быть независимым, надо, чтобы ты сам научился развивать, крутить и иметь законы денег и начинать деньгами управлять. Но это не так просто. Вообще-то, есть несколько, 4, кто-то, Роберт Кайосаки, это говорит, что 3 или 4 способа зарабатывания денег. Но я думаю, есть основные 5 способов зарабатывания денег. 5 способов зарабатывания денег. Вы хотите, чтобы мы перечисляли их? Первый. Можно зарабатывать деньги через зарплату. Ты работаешь, ты идешь на работу, тебе платят, ты получаешь зарплату каждый месяц, или каждый день, или каждую неделю. Так? Второй способ, как зарабатывать деньги. Это через какие-то мелкие, торговли, купи-продай, короче. Мы называем это мелкие коммерции, да. Коммерческие какие-то дела, мелкие, я имею в виду за мелкие. В основном люди средний бизнес или мелкий бизнес имеют. Третий способ, как люди зарабатывают деньги, это через крупный бизнес. Это через крупный бизнес, через предпринимательство. Четвертый способ, как люди могут зарабатывать деньги, это через какие-то гонорары, которые, допустим, ты пишешь статью, тебе дают гонорары, или ты, ты изобретал какое-то устройство или что-то, ты зарабатываешь на это деньги, или ты написал книгу, ты пишешь за эту книгу проценты или гонорары, ты разные есть. Или ты делаешь исследования, научные исследования, ты получаешь тоже за это какие-то гонорары. Вы понимаете, да? О чем речь? Вот таким образом тоже люди зарабатывают деньги. Это уже сколько я вам дал? 4. Пятый способ, как люди зарабатывают деньги, это через вклад, через инвестиции. Люди покупают, допустим, акции, да. Вы покупаете акции, или вы вкладываете деньги куда-то.
в какие-то предприятия или финансовые структуры и так далее. Но какие проблемы существуют с этими разными способами зарабатывания денег? Очень важно, чтобы мы внимательно слышали, друзья. Во-первых, те, которые работают за зарплаты, это большинство населения мира так и работают. На зарплату. Я иду на работу. Это не важно, какую работу. Директор банка или рабочий на заводе или... Не важно, если ты зарабатываешь на зарплату, знаешь, ты никогда не станешь богатым. Даже если ты получаешь миллион. А нет такой, чтобы ты получил миллион. Даже если ты получаешь 50 тысяч в месяц, ты не можешь быть богатым. 100%. Потому что ты начинаешь думать, надо послать детей в хорошую школу. Все эти деньги, зарплата, обычно, это система. Это система мира всего. Поэтому на мира не надо полагаться. Только на Бога надо полагаться. Ты получаешь настолько, сколько надо, чтобы тебе было достаточно. Или недостаточно. Наоборот, недостаточно, чтобы ты мог прийти в следующий раз. Люди, которые работают на зарплате, честно говоря, ты не обогащаешься. Ты обогащает начальника или хозяина. На самом деле. Потому что на самом деле, до того, как тебе видели эти деньги, ты обогащаешь двух людей. Ты обогащаешь хозяина и, во-вторых, ты обогащаешь правительство. Потому что всякий человек, кто получает зарплату, он обязательно до того, как он даст эту зарплату, ему уже от него уже вычислили, что? Молодец, налоги. А вы думаете, кто платит налоги? Вы думаете, что хозяин платит за налоги? Никогда в жизни. Если вам это еще не известно, идите спросите у крупных бизнесменов. Люди, богатых людей, эти 5%, которые мы говорим, которые держат 95% богатства любой страны. Это Украина, это Америка, это только 5% населения. Держит все богатство. Даже на Украине здесь, я уже вам сказал позавчера, по телевизору передали, что 80% всех богатств мира, Украины, находится в руках 4 человек. И назвали их имена. Потому что если у нас бюджет сколько? 10 миллиардов, а кто-то пришел и говорит, а у меня 3 миллиарда. А кто-то пришел, у меня 4 миллиарда. А у меня сколько осталось для всего народа? 5%. И чтобы вы 50 миллионов дрались и убивали друг друга за это 5%, которые осталось. А остальные, что мы делаем? Работаем на них. Они дают нам зарплату, они нанимают на работу, и мы даже не подозреваем об этом. И тебе не надо знать, ты же получаешь зарплату. Не хочешь, не работай. Умрешь с голода. Закодованный круг. Хороший человек, который получает зарплату, обогащает не себя, прежде всего. Обогащает хозяина и обогащает правительство. Во-первых, до того, как ему вообще дали эту же зарплату, 30% из него уже вычислили для правительства. А ты думаешь, что хозяин дурак? Прежде чем он тебе дал, это $20 тысяч, которые ты заработал в месяц. Ты думаешь, что он простых мест или что ли? Если он тебе платит $20 тысяч в месяц, значит, ты уже заработал 20 тысяч. Ты уже заработал 200 тысяч. А то 2 миллиона. А ты думаешь, что он платит налоги? Детский сад. Хозяева никогда не платят налоги. Ну, большие, эти 5% не платят. Знаешь, что они делают? Все, допустим, недавно, вы, наверное, слышали, судебный процесс пошло Немиров. Вы слышали, что такое Немиров? Немиров – это крупнейший производитель водки. И у них государство Украины, налоговая инспекция, начинает судиться с ними. Вы знаете, на что? Потому что Немиров говорит, что у нас нет денег, чтобы платить налогов. А футбол, а бокс и так далее финансируют, и все, реклама делают. Почему? Да, у нас нет прибыли. У нас минусы. Но, потому что все наши деньги мы пускаем куда? В оборот.
A ty говоришь, ты же ездишь на 600 Мерседес. А это не моя машина. Это фирма. А по закону любой страны, если это в оборот, это считается как капитал. Это не считается как траты. А когда ты покупаешь твою машину, ты на него еще и налоги платишь. Вся система капитализм. Вы думаете, коммунизм плохой, капитализм лучше? Ничего подобного. Только Бог лучше. Царство Божие лучше. Но, чему я начал все эти лекции читать? Чтобы мы с вами научились перехитрить систему мира сего. И мы найдем туда, мы найдем туда. И поэтому, допустим, ты зарабатываешь $20 000 в месяц, как ни крути, даже такая большая зарплата, 20 000 в месяц. Это ничего, потому что это 20 000 даже не хватит тебе купить квартиру. Поэтому, чтобы купить квартиру, тебе надо идти в их банк, чтобы взять у них еще второй зависимость. На работу сначала ходишь, потом еще это самое, и ты должен работать больше. Ты работаешь еще больше, может тебя повысили еще на 25 000 $. Если ты думаешь, ты богатый. Но на самом деле, чтобы купить дом, который будет стоить $200 000, ты же никогда не получишь такие деньги за один раз. Поэтому за зарплаты, даже если тебе платят $50 000 в месяц, все равно ты не можешь быть богатым. Потому что даже машина, которую тебе надо, она больше, чем $50 000 в месяц. Хорошо, ладно, машина мы можем купить. А дом, где ты будешь жить? Эти $50 000 в месяц, это всего лишь достаточно, чтобы тебя послать детей в школу, жену содержать, а ты же не будешь жить в одной комнате в квартире, когда люди услышат, что ты получаешь $50 000 в месяц. Это позор, да? Поэтому ты хочешь иметь в центре где-то представительные это самое. Расходы твои увеличиваются. Поэтому ты еще больше влепливаешься в эту работу. Тянешься в эту работу. Ты раб по-любому. Серьезно. По-любому ты раб. Поэтому капиталистические страны, люди тоже стараются быть умные. И они, и в основе многих стран, многих экономики, средний класс, люди стараются иметь свой бизнес. Частное дело, частное. И большинство стран экономика, но даже эти частники, кого они нанимают? Народа тоже. Но на мелком уровне. Это еще ничего. Они сами выживают, они сами бегают за деньги, они сами независимы. Потому что, как я вам уже сказал, они сами зависимы от денег. Как вам сказал уже раньше, только есть две проблемы относительно денег. 95% населения мира имеют одну проблему – нехватка денег. Даже если вроде бы у него какой-то бизнес, он все равно страдает. Но у 5% населения мира у них другая проблема. Что делать с деньгами? Не потому что они хотят его выбросить, что делать с ними. Нет. Они ищут, как его сохранить. Поэтому деньги, допустим, один человек обнаружил, его секретарь ему звонит и говорит, господин Александр Александрович, бухгалтер только что дал мне отчет. И мы обнаружили, что у вас 25 миллионов денег какие-то лишние оказались. Потому что кто-то заплатил, что-то за товары, или мы не доучили его. Что мне делать с этими деньгами? И он говорит своему другу, у меня проблема, беда. А какая беда? Какие-то 25 миллионов долларов пришли, я не знаю, куда их девать. Ты не знаешь, куда вложить деньги. Он говорит, у меня проблема. Почему у меня проблема? Я не знаю, куда его вложить. У меня головные боли, 20 миллионов, 25 миллионов. Куда мне его вкладывать? Он говорит, проблема, это становится проблемой. Это на самом деле. Почему израильтяне сюда ездят, американцы, ищут страны, которые ищут инвестиции, куда им вложить в деньги. Почему выкупают квартиры, все дома, люди ищут, куда девать. Это действительно есть такая проблема.
Но я вам скажу, это проблема намного лучше, чем первой. Окей. Значит, люди, которые получают зарплату, если ты живешь на зарплате, ты все равно раб по-любому. Слушайте внимательно. Как я уже сказал, либо ты служишь деньгам, либо деньги тебя служат. Но если ты идешь на работу, чтобы получить, и надеешься получить зарплату, или ты работаешь вообще, чтобы получить зарплату, значит, не ты господин над деньгами. Не деньги служат тебе, а ты служишь деньгам. Потому что ты зависим от этого, чтобы выжить. Следовательно, послушайте внимательно. Ты не можешь просто поехать, допустим, и делать, что ты хочешь. Или поехать миссионером, или что-то. Потому что ты боишься, страх. Ты не можешь, что тогда будет со мной, с моим домом, с моими детьми. Ты раб. Я должен работать. Это проблема серьезная. Но умные люди и по-настоящему богатые люди, не они работают для деньги, они заставляют деньги работать на них. То есть, они работают, но не ради денег. Ради чего тогда они работают? Они могут себе позволить и не работать, потому что деньги на них работают. Но почему же они работают? Они понимают, что в работе они самосовершенствуются. И в работе они достигают больше знаний, чтобы сохранить то, что у них есть. Потому что как только что ты перестанешь расти в знаниях о деньгах, об инвестициях, о новых вещах, которые происходят в области материальных благ, оно начинает вытекаться от тебя деньги. Деньги вообще-то нету недостатка денег нигде. Они только вытекают из рук одних и попадают в рук других. Вот почему они работают и учатся. Поэтому всякий, кто перестает учиться о деньгах, он беднеет. Допустим, мы с вами не учимся о деньгах. Окей. И ты думаешь, что ты обогащаешь, потому что твоя зарплата увеличивается. Ложь. Ты не обогащаешься, ты не учишь, ты не увеличиваешь свое знание о деньгах, ты беднеешь каждым днем. Потому что тем беднее ты здесь, вот. Тем беднее твои карманы. И не зависит, даже если тебя грузовиками тебя приносят деньги. Доказательства. Хотите знать? Большинство людей, которые их предки передавали наследство большими количествами деньгами, им не надо даже было работать. 99% из них, через 2, 3, 4 поколения, они теряют их. Если ты не заработаешь, ты не обладаешь знанием, как их приобретать, ты не имеешь знаний, как их держать следовательно. Они вытекают. То есть некоторые специалисты, которые держат, банки держат, миллионеры держат, фирмы держат, финансовые группы держат, специалисты, чтобы выяснить, как у тебя собрать твои денег. Почему ты думаешь, что Киев наполнен биг бордами? Ты думаешь, что это для просто красоты? Привет. Это чтобы тебе обнищать еще больше и наполнить это карма. Конечно. Чтобы тебе еще больше обнищать и чьи-то карманы пополнять. Не карманы бедных, а те, которые умные. Кто-нибудь из вас смотрит рекламу по телевизору или нет? И попадается, правда ли? Товар, деньги, товар. Тогда какой же выход? Если зарплата даже не выход, а ты айбаши. Следующий пункт, как мы зарабатываем деньги. Мы будем по этапам идти. Второе, какое я сказал? Мелкие торговцы. Мелкие торговцы. Давайте вообще-то сначала принесем пожертвование десятину Богу, а то я вам даю такие шедевры, и мы с вами Богу даже не приносим ничего. Нельзя. Господь, в имя Иисуса, благослови это пожертвование. Мы сеем, Господь, на финансовый прорыв для себя и для своих будущих, и для своих внуков. Благослови, Господь, это семя во имя Иисуса Христа.
И весь народ Божий скажет. Пока мы собираем это, я продолжу. Что такое мелкие торговцы? Или мелкие бизнесмены? Это люди, которые тоже любят себя называть бизнесменами. Но на самом деле это только для красоты. Красавец, или как мы говорим. Красоваться, да. Красоваться. Рисоваться, да? Ну, как-нибудь, понятно. Но на самом деле они что-то имеют. Они что-то зарабатывают. И неплохо. И неплохо, друзья. Но все, что они зарабатывают, это на том же самом уровне, как и зарплата. Только на этот раз они сами себе платят. Но те же самые законы вокруг них работают. Они бегают с утра до вечера. Но не могут никак себе позволить не работать. Потому что если они это сделают, у них банкротство. То есть, они тоже никак не смогут обогатиться. Как ни крути. Мелкими торговлями, мелкими бизнесами, ты не можешь никогда быть богатым. Ты можешь просто накормить себя. И, может быть, свою семью. Но не все, даже мелкие, это самое, могут себя накормить. Donc, ils ont свою семью накормить. Послать детей в хорошую школу, иметь хорошие машины, иметь хорошие квартиры. Не все. Получается, что это то же самое невыгодно. Что тогда выгодно? Третий, или какой у нас там? Третий, крупный бизнес, да? Третий, крупный бизнес. Вот эти по-настоящему зарабатывают деньги. Но есть здесь условия. Чтобы стать крупным бизнесменом, надо иметь крупный капитал. И не всем дано. Это с одной стороны. Второй деталь. Чтобы стать крупным бизнесменом, даже если у тебя деньги, капитал есть. Есть что-то, которое называется тема. Тебе надо иметь тему. Идеи. Ключевое слово здесь. Чтобы стать крупным бизнесменом, это идеи. А эти идеи, иначе мы можем его назвать информация. Я вам скажу, как я вам скажу. Что вот идеи, чтобы выжить на рынке крупного бизнеса и утвердиться, и состояться, хочу вам сказать, что вот эти идеи и информации, порой они еще дороже или реже встречаться, чем сами денег. Информация иногда реже добивается, реже встречается и реже приобретается, чем приобретаются сами деньги. Вы слушаете меня или нет? Поэтому если ты бедный информационно в области знания, даже если ты начал как крупный бизнесмен, ты удивишься, что через 5 лет какие-то. Ты уже сам ищешь работу. Уже сам что? Ищешь работу. При тебе приходится продавать свои заводы и фабрики. И гнаться за автобусом по городу. Но люди, которые могут выжить там, конкурентоспособные, это люди, которые имеют, поэтому я говорю, вы должны быть образованными. Это люди, которые имеют которые грамотные, которые приобрели, которые вложили себя к тому, чтобы приобретать как можно больше знаний. А их сфера деятельности, без сферы деятельности, или в той сфере деятельности, которой они занимаются, и которые вообще выживают только 10-20%, первые 10 и первые 20% того рынка. Остальные те же самые бизнесмены дерутся и выживают как на зарплате. Но первые 10% любого сфера деятельности и первые 20%, вот они зарабатывают
крупные деньги. Но чтобы там остаться, каждый год из первой десятку, из первой двадцатку с валами сваливаются. И первый год тоже какие-то поднимаются на их место. Почему? Потому что это драка страшная. Мало кто выживает. Но это не так просто. Даже в Америке, это самая богатая страна в мире. Только 1% населению удается переходить из того 95% населения, которые как бы средние, но которые так, не богатые. И только 1% получает, 1% удается перейти из этих 90% в 5% богатейших людей. Одновременно эти, которые приходили 10 лет тому назад, пускаются обратно, некоторые из них, которые не выдержали борьбы этой конкуренции. Значит, мы дети Божьи, и мы хотим служить Богу. Но мы также знаем, что у Бога написано, никто не знает тайны, что внутри человека, кроме Духа Божьего, который в нем. И это Дух Божий внутри нас, друзья. Как что касается идеи, если мы действительно будем работать с Богом, с Божьим Духом, слушать подсказки Духа Святого, это не должна быть проблема для нас. Идеи должны приходить к нам как верующие. Если мы можем ходить с Духом Святым и слушать его, потому что Бог все знает. Поэтому если вы хотите быть бизнесменом, кроме капитала, вам нужны идеи. Если идеи будет у вас, и будет у вас богатство информации, накопленной информации о законах деньга, о денежных законах или потоках, а также о той сфере деятельности, которые вы призваны. Медицина, образование, нефть, металл. Если вы будете обладать максимум информации, вы не только будете конкурентоспособными, но еще и с Духом Божьим. Мы можем править миром, друзья. Кто-нибудь слушает меня? Я говорю, мы можем править миром. Но для этого надо заниматься. Но беда наших людей в церкви, вы знаете, в чем заключается? В том, что мы, даже если мы занимаемся чем-то, мы всегда полагаемся на Бога, а сам плашаешь, как хочешь. Написано, на Бога надеяться, а сам... Гуляемся, я же хожу в церковь, я же молюсь, я же верующий, Бог мне должен дать. Тут тебе сказать, ты что это? За тебе считать будет или что ли? За тебе Бог не будет считать. За тебе Бог не будет считать. Надо быть как Даниил, который наоборот пошел и накопил все мудрости Вавилона, и накопил все мудрости Библии и древних евреев, и стал 20 раз умнее, чем все его конкурентов. Вот как нам стать умнее в этом мире. Нам надо набирать все мудрости, которые образование дает, которые в миру есть. И потом все мудрости, которые Бог дает. Вот это дает нам преодолевать. Кто-нибудь слушает меня или нет? Потому что самому принципу это самое преуспевал Иосиф в Египте. Были много там знатоков, много умных людей. Но потому что он знает не только их университетское образование, он еще и знает Божьи законы. Отличался. И дал объяснение тем вещам, которые никто не может дать объяснение. Значит, какой у нас? 4 будет? Или 5? 4 это эти гонорары и так далее. Ну, как вам сказать, зависит от чем ты занимаешься, это случайно, это уже зависимо. Иногда ты можешь изобретать машину или самолет, и ты станешь миллионером сразу. И если ты ученый, научный, если это от много, мало, вот только 1% населения всего вот так зарабатывает хорошие деньги. Только всего лишь 1%. Тебе надо тогда быть ученым, хорошим, или журналистом высокого класса, или какой-то творческим человеком, который действительно одарованный. Это всего лишь 1% выбивает. И действительно становится богатым. Так что, если мы с вами не гений, шанса нет.
Хотя каждый из нас может стать гением, потому что гении не рождаются. Опять же, через кропотливого труда. Но вот, слушайте, друзья, самый практический и практичный способ, буквально через который каждый человек уже сегодня может начинать работать и буквально через 5-10 лет стать хотя бы заработать первый миллион. Это если мы поймем закон денег, природу денег, характер денег, если мы будем изучать его, получим максимум знания об этом и начнем мало-помалу вкладывать свои средства. Даже если ты начинаешь $100. Если ты даже мало начинаешь, инвестиция, это есть самый практичный способ и самый легкий способ, как люди обогащаются в мире. Потому что все богатые люди, они же не работают. За них работают те, и ваши дети, и твой муж, и жена, который пошел в Гарвард и закончил красным дипломом. И его ставят директором фирмы и платят ему $50,000 в месяц. И он радуется. А я получал высокое зарплату. Он не знает, что он всего лишь клерк. Имеет на самом деле эти деньги. Летит по островам. Гавайским и остальное. Майами и так далее. Ямайки. Весь мир. Самые богатые люди в мире, они зарабатывают свои деньги только на то, что они вкладывают эти деньги куда-то. И что это, как это называется? Они заставляют деньги работать на них. Поэтому они могут себе позволить не работать. Помните моего друга, которого Бог поднял на небо, да? И показал, что я буду давать деньги верующим. Я буду доверять людям моим деньги, да? Чтобы освободить людей из уст неверия. А он 15 лет жил в Америке, он даже детей не мог послать в школу. Но после этого сна он начал искать способы, как же зарабатывать деньги. И он сталкивался с такими информациями. Он собрал больше информации, как он мог. И вы знаете, что он пошел сделать? Он пошел на Флориду, купил участку земли. Потому что недвижимость в каждой стране всегда растет. Он вкладывал, он одолжил эти деньги. $15,000 одолжил, купил 3 участка земли. И через 3 месяца они уже удвоились. Через год они утроились. Он отдал свои долги. На сегодняшний, через 2 года он заработал первый миллион. На сегодняшний день он даже не работает. Что он делает? Почему не работает? Он работает знаниями, изучает только. Изучает просто информации, где больше информации, инвестиции, куда вложить, куда искать, где найти, где выгодно. Вот это всего лишь его работа. Он не работает физически. Раньше он работал на заводе и все. Почему он не работает, а все равно у него деньги капают, миллионы капают? Очень просто. Он научился и понял, что деньги можно заставить работать на вас, а не вы на деньги. Слушайте, это называется господство над деньгами. Это значит понять, но только люди, которые умнее, которые поняли законы развития и работы денег, могут к этому состоянию прийти. Братья и сестры, здесь, у кого из вас есть квартира, поднимите ваши руки. Встаньте все на ноги. Теперь, стоп, без шума. Кто из вас, стоящий на ноги, считает себя богатым? Не духовно, а физически. Вы имеете хотя бы $1 миллион или около того? Нет, ни одного. Или вы будете иметь $1 миллион в ближайшее время. Окей. Теперь слушайте меня. Слушайте меня сюда. Если бы у вас было, если бы вы обладали достаточными информациями, вы бы уже поняли, что 5 лет достаточно для вас, будучи на Украине, чтобы заработать первый миллион. Не представьте еще. Это серьезно.
Если вы будете знать правильные законы, это самое. Но проблема с нами в том, даже у многих из вас, которые даже стоят на ноги, у вас даже нет автомобиля. И вы думаете, что вы бедные. А на самом деле вы богатые. Даже, скажем, самые бедные из вас, из этого всего вы имеете только гостинку. Но даже с гостинка ты можешь за 5 лет заработать миллион. Даже в Украине. А почему не получается? Потому что никто нам не говорит. Слушайте внимательно сюда. Вот эти 5% людей, которые обладают 95% имущества мира, они знают эти информации, но тебя никогда не скажут. В университете тебя никогда не научат. Потому что в университете и система образования создана так, чтобы ты пошел, получив все степени, которые возможно, чтобы ты пошел, пришел и работал на них, помогая им сохранять их имение и управлять их состояниями. Чтобы ты был опять же на зарплате у них. А потом, чтобы ты сел на долгах у них. Но есть способы, как можно перехитрить систему этого мира. Вы, которые имеете хотя бы даже квартиру, и вы думаете, я бедный. Жал. В том-то и заключается мудрость. И познание, приобретать знание, мудрость приобретать. И в том заключается, друзья, вызов нашего времени. Что мы с вами остаемся там, где нас бросили, где нас оставили. И мы жалеем себя, что нам не повезло. Нет, мы можем сами создать свою судьбу, и наша судьба в наших руках. Это серьезно. И я хочу начинать сейчас рассказать вам, как. Допустим, даже если у вас гостинка, эту гостинку на сегодняшний день можно продать за $15 тысяч. Больше. Даже, скажем, 15 или 20. Если 20, это вообще. Вы богатые. Но из-за того, что коммунистическое воспитание, друзья, говорит нам, что единственный источник зарабатывания денег – это зарплата. Все остальные спекуляции. Мы с вами стали как стадо. Все на заводе. Гонят всю страну миллиарды людей. Иди работай. И обратно. А когда ты уже застарился, тебе говорят, мы тебя отправляем на пенсию. Вы знаете, что такое пенсия? Как это где-то выбрасывая машины, которые негодные, которые, это свалка. Своего рода свалка. А потом детей свои дай нам, рожай нам детей. И мы опять их тоже будем гнать по заводам нашим, а потом на свалку опять. Издевательство над человеческим достоинством. И нам дают какие-то копейки зарплаты. Неужели ты был создан Богом? Тебе была дана жизнь. Только чтобы вот так истратить его и все. Нет, жизнь дана, чтобы мы могли служить и прославить Бога и утвердить его царство. Бог и его царство. Вот цель нашего существования. Не служить деньгам, не работать на деньги, не быть рабами деньгам. А научиться и найти способы, как стать хозяевами деньги. Чтобы использовать деньги, чтобы прославить его имя и утвердить его царство. Кто-нибудь слушает меня или нет? Теперь, как это практически делать? Здесь одна сестра будет мне помогать, которая это уже путь прошел. И я не просто теоретик, проповедник. Я не хотел. Но я говорю, ради вас, я хочу вам доказать, что это возможно. Потому что дух страха, который коммунисты еще поселили на нас тогда, нельзя это делать, а вдруг, квартира, это не все состояние вообще судьбы. У тебя квартира есть? Держи ее, береги. Но тебе никогда не скажут, что тебе сказали сидеть на твое семя. Вы знаете, что мы сказали сначала? Семя и зерно нельзя есть. А когда ты живешь на квартире, которая у тебя есть, что ты делаешь с этим семенем? Что ты делаешь? Кушаешь, съедаешь. А что Бог, Иисус, сказал таким людям?
ни верный, жестокий и безнадежный раб. Иди в темницу, где ты проведешь вечность, мучения, сражения и зубов. Это не будет с нами, друзья. Наше состояние, Бог для этого не виноват. Незнание виновато. Бог сам говорит, народ мой гибнет физически, финансово, от недостатка знания, издевательства. Дьявол над нами издевается. Когда каждый из нас, в этой церкви, если я скажу, кто здесь миллионер, может быть, мы не увидим ни одной руки, или две только, или один, или два. Издевательства. Когда пол церкви могли быть миллионерами через пару лет. Это мое призвание. Освободить вас, поднять вас и поставить вас над головой земли, а не хвостом. Аллилуйя. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Давайте откроем притчи 29:13. 29:13. Помните, эту кассету, эту проповедь нельзя слушать только с сегодняшнего дня. Эту кассету можно только слушать с воскресенья. Это все началось с воскресенья. Если у вас не будет эти законы и принципы, которые я давал в воскресенье, эти вещи погибнут, они вас погубят. Эти вещи только вам будут мешать. Надо комплексно слушать все эти кассеты. Вы слушаете меня или нет? Притчи, 29 глава, 13 стих. Бедный и богатый. Здесь написано лихаимес. Это не то, что имеется в виду. Имеется в виду богатый. Бедный и богатый встречаются друг с другом. Но свет глазам того и другого дает Господь. Подчеркните себя слово «свет». Тому и другому дает Господь. Теперь откройте 20 главу притчи. 12 и 13 стихи. 20 глава притчи. 12 и 13 стихи. Ухо слышащее и глаз видящий, и то, и другое создал Господь. Что я читал? Ухо и глаз, и то, и другое кто создал? Вы помните, богатые и бедные встречаются. Глаз, свет в глаз их дает один и тот же Господь. Что имеется в виду? И бедному, и богатому Бог дал глаза. Но разница между богатым и бедным в том, что богатый умеет видеть. А глаза мудрые где? В голове его. Разница между бедными и богатыми в том, что богатые могут видеть возможности. А бедные смеются над возможностями. Они не видят. Они думают, что это все ничего. Я только что увидел 2000 миллионеров в нашей церкви. Но вы пока это не видите. И вы можете не видеть, и можете не стать никогда, если вы не начнете иметь ухо, чтобы начинать принимать то, что я говорю на этой неделе, и делать, и творить, и практиковать их. Кто-то видит мусор, а кто-то видит жемчужина. Диамант, бриллиант. Слушайте, друзья. Имея квартиру в Киеве, в Николаеве или где-то угодно, я вижу в этом миллион. Даже имея гостинку, я вижу в этом миллион. А вы даже не видели? И мучились. Некоторые из вас, которые даже стали, вам даже нечего купить хлеб, чтобы кушать. А вы уже миллионер, а вы это не знаете. Беда. И бедного, и нищего, и богатого создал Господь. Не имеется в виду, что одного Бог создал бедного, другого богатого. Никогда в жизни. Бог все создает равные. Но почему один оказался богатым, другой? Это самое, это судьба, не повезло, ерунда. Написано, разница между ними глаза, свет, глаз их. Кто-то что-то видит, а кто-то слепой, как баран. Вот где разница. Давайте не будем слепыми. Я говорю, давайте не будем слепыми. Я говорю, давайте не будем слепыми. Здесь написано, и богатому, и бедному
Бог дал ухо слушающее. Только у кого-то ухо слушает, а у кого-то уже забитые это самое, мусорами всякими. Проблема. Ты ему говоришь, а он как муму на тебя смотрит и кидает головой. Стадо. Но не будем муму и не будем стадо. Мы станем личностями в Боге во имя Иисуса Христа. Поэтому практические вещи мы будем с вами делиться, чтобы вы состоялись. И чтобы вы больше не были милости у этих 5%. Но самый главный инструмент – это раздобывать все информации, которые только есть. Второй инструмент – это работать над собой, чтобы стать благочестивым, какой можно только стать. Третье, что я никогда не обмануть никого, никогда никого не дурить, никого не скидать, быть чистым, как Бог мог сам быть чистым. Стараться, стремиться к тому, чтобы никакой неправды не было в тебе. Жить по закону Божьему, короче, жить по совести. И третье, исключать всякую жадность и хашность в своей жизни. Уметь быть довольным. То, что ты имеешь пока на сегодняшний день. Потому что те, у кого есть жадность и хашность, попадаются в уловки. Потому что в поиске зарабатывания денег очень много уловок и сети. Уловок и сети. И люди, которые имеют хашность и жажду нездоровой, они рискнут нездоровой. Но продуманный риск – это путь и шаг прорыву финансового. Но именно продуманный. Потому что некоторые из нас, коммунисты, уже научили нас о том, что у тебя есть квартира, твоя вся мечта жизненная сбилась. Это твоя безопасность, это твое будущее, это твои дети, это твое все. Поэтому никогда не трогай его, только и держи за ним. Поэтому твои соседи все стали миллионерами, а ты еще ходишь пешком на работу. Потому что нам надо выбросить эти все страхи необоснованные. Даже есть одна сестра в нашей церкви, я ее попросил, иди учи, помоги мне открыть глаза некоторым моим пасторам. И когда она начала стратегию подсказывать этим пасторам, они сказали, они обиделись на эту сестру. Сказали, ты что? Ты хочешь собрать у нас квартиру? Ты хочешь, чтобы мы продали свою квартиру? Глупость собачная, извините. Пастор, он должен учить народа, а он сам. Слава Богу, что ты на Украине живешь. Попадешь в капиталистическое общество, все, вымрешь. Потому что там выживать надо. Вы, конечно, понимаете, что я говорю этим языком, я говорю, так, этими словами, только чтобы донести мысли, чтобы дошло. Не думайте, что, ну, чего пастор такой грубый. Нет, я специально, чтобы вас... Вы поняли меня, не? Раз тревожит, раз тормошит как-то. 13 стих, притчи 12-13. Не люби спать, чтобы тебя не обеднеть. Держи открытыми глаза твои. Две вещи. И когда и будешь досыта есть хлеба. Досыта значит больше, чем надо. Я уже вам дал 3, 4 или сколько там пунктов последних я дал. 3, да? Следующий пункт. Кроме благочестия и быть довольным и не иметь алчности, ты должен любить работать как вол. Потому что это наша проблема. Мы не любим работать. Мы просто лишь бы, лишь бы. Мы говорим, требуется от нас 8 часов в рабочее время. А мы, уже 5 минут без 8. Уже 5 минут без 8 мы удираемся, мы убегаем. Вы даже не знаете, что кто хочет быть богатым и быть первым и управлять землей, это тот, который как раз работает чуть-чуть больше, чем норма. Если норма для всех 8, вы знаете, что все довольствуются 8. Но ни один миллионер вы не увидите в мире, который бы работал 8 часов рабочее время. У них нету графика. Они работают сколько надо работать. Круглосуточками, если надо.
Вы должны любить работу. Вы должны стать, как мы говорим, трудоголиками, но и трудяга настоящим надо стать. Надо любить работать. Надо любой сфере жизни. Даже пастором не можешь быть, если ты не любишь работать. Никто из бизнесменов никто не работает, как я работаю. У меня нет рабочих часов. И если вы еще ходите в эту церковь, это непростительно. Видя мой пример даже. Надо уметь работать. Хорошо работать. И если что-то делать, надо уметь делать его лучше. Если ты еще не довел его до лучшего качества, не перестань. Вот о чем здесь речь идет. Потому что тот, кто любит спать, это значит лентяй. Он никогда не будет богатым. Даже если у него будет все возможности. Идеи ищет. Значит, он считает. Он ищет, он исследует. Он ищет информации. Он раздобывает. Он не может быть бедным, потому что идеи будут постоянно к нему поступать. А мы хотим через третий рук получить информацию. Не надо самому добывать. Вот так ты можешь быть первым, кто это получишь. И первым, кто это сделаешь. И это будет есть хлеб досыта. Как вас зовут? Сестра Ира, да? Ирина, пройдите, пожалуйста, сюда. Молодец. Таким членом, как вы, я буду гордиться. Она вам расскажет из ее опыта жизненного. Как она получила это учение, это откровение, и пошла, и начала действовать. И двигаться в этом. И теперь Бог начинает ее поднимать чуть-чуть. Но спустя несколько лет Бог ее еще больше поднимет. Да, добрый вечер. Я расскажу вам небольшую историю из своего опыта. Начало этой истории 1,5 года назад. У меня была гостинка, маленькая гостинка, 10 квадратных метров комната и 3,5 метра кухня, то есть совсем маленькая. Передо мной была задача, у меня уже как бы ребенок подрастает. 15... То есть всего лишь гостинка. Да. Напишите себе это, слушайте, пишите это свидетельство тоже. Всего лишь гостинка. Всего лишь гостинка, да. Ребенку, сейчас 16 ему лет, тогда это было 14,5. И жить в такой гостинке, я без мужа, с ребенком только. И получается, жить в этой гостинке еще дальше, как бы, сложно вдвоем с ребенком, тем более ребенок уже довольно-таки не маленький. И передо мной стала задача, как сделать так, чтобы это жилье как-то расширить. Какие вопросы, какие варианты, что мне нужно сделать. Я стала решать, думать на эту тему. Я очень много размышляла. То есть, какие варианты я находила. Можно продать ее, купить за городом где-то, побольше жилье, понятно, да. Можно просто пойти снять ее, гостинку сдавать. Можно продать ее. То есть я очень много размышляла на эту тему, какие возможные ходы из этой ситуации. То есть мне нужно было обязательно из этой гостинки сделать нормальную квартиру. Поэтому я очень много размышляла на эту тему, как это сделать, какие ходы, какие варианты я могу увидеть, какие выходы. Можно было ее просто продать и купить, в кредит, скажем, да, 2-комнатную квартиру по вторичному рынку. Можно было куда-то вложить эти деньги, чтобы они работали. Я просто рассказываю процесс, как я размышляла, как искала выходы из этой ситуации. И когда предоставилось много этих вариантов, я стала рассматривать, какой из этих вариантов мне больше всего подходит. И знаете, что я обнаружила? Что есть квартиры вторичного рынка, то есть квартиры старые, есть квартиры новые, в новых домах, и есть еще квартиры, которые не построены. Пишите это все, ребята. И именно эти квартиры, я провела такой анализ, что именно эти квартиры, которые не построены, но дом будет сдаваться через год, через полгода, через 1,5 года, потому что много объектов, которые сдает строительство, и в разные сроки сдачи домов. И именно эти квартиры стоят намного дешевле. Что она анализировала, она изучала. Она занималась. Все начинается с информацией. То владеет информацией, то владеет и деньги, и миром вообще.
Я выяснила, что есть такая организация Киевгорстрой, вы, наверное, все о нем слышали, вот, которая занимается строительством квартир, то есть строительством за счет вклада граждан, то есть за счет инвестирования строительства. Я даю деньги, Киевгорстрой строит мне квартиру за мой счет. Вот. Этот вариант был очень хороший как бы для меня. И какой выход я здесь увидела? Что я могу через этот Киевгорстрой сделать себе, построить себе квартиру. То есть я продаю свою гостинку, ухожу арендовать квартиру. Молодец. Ухожу арендовать квартиру и эти деньги вкладываю в строительство по Киевгорстрою. Вот. И тут надо было, чтобы она, поближе посмотри, чтобы она победила вот этот страх коммунистический. Ну да, просто Это продать здесь квартиру. без мужа, с ребенком на улице остаться, а у тебя только гостинка. Даже не одно, если бы 2 комнаты, можно было одну продать, за одну вкладывать и одну, это самое, вложить или купить, или арендовать. А тут просто на улице остаться. Вот это страх панический, это демонический. Скажите, народ, демонический. Скажите, дух страха, отойди от меня сейчас. Отойди от меня. Коммунистическое вложение. Я отказываюсь от тебя во имя Иисуса. Именем Иисуса отвергаю тебя. И я буду свободной личностью. Во имя Иисуса. И я принимаю решение продать свою гостинку, переходить жить, снимать квартиру. Продаю я гостинку, получается, что, на данный момент мне тут говорили, она 20 тысяч сейчас стоит. Тогда это было 13 тысяч. Я беру эти деньги. Вы продали за 13 тысяч? Да. И берете эти деньги? Я что? беру эти деньги и несу их в Киевгорстрой. Вот, просто я все это просматривала, все эти варианты. Может быть, можно было как-то еще какие-то варианты ходы, я не знаю. Просто для меня на тот момент, это из тех вариантов, которые я рассматривала, для меня это был самым лучшим ходом. Может быть, я знал, что сегодня уже есть лучший даже. Вот. И тут опять возникала проблема, которую нужно было решать. У меня всего было 13 тысяч, я выбрала 3-комнатную квартиру, она стоила 33 тысячи. То есть у меня, получается, не хватает 20 тысяч. Если точный расчет, это 22 тысячи не хватало. Вот. И опять-таки варианты, которые можно было предпринять в этом случае. Можно было, первое, просто внести эти деньги в инвестируемое строительство так, и не выкупать конкретную квартиру, а просто выкупить какую-то площадь, жилплощадь какую-то в Киевгорстрое. Можно было просто вносить эти деньги и потом равными частями довносить до окончания строительства. Это второй вариант. Третий вариант. Можно было просто внести эти деньги на недостающую сумму, это 22 тысячи, можно взять кредит в банке Аркада. Вот, и таким образом, получается, за меня выплачивает за эту квартиру банк. То есть, якобы квартиру я выкупаю полностью, но банк уже за нее рассчитался. Я продолжаю иметь отношения только с банком. Именно этот вариант был на тот момент для меня самым лучшим. Почему? Потому что очень сильно в тот момент поднимались цены на квартиры. И до сих пор тоже. Да. И я подумала, что если я не оплачу полностью сейчас за эту жилплощадь, цена на квартиру поднимется. То есть я буду уже должна, допустим, там не 22 тысячи, а 33 или 43. Поэтому я заморозила цену на недостающие суммы. Вот, и уже имею отношение с банком, и, там проценты, понятно, то есть я высчитала те проценты, которые я внесу, я сделала рассрочку квартиры на 20 лет, в результате, что я имею сейчас? Сейчас вообще дают на 30 лет. Вы поняли, что происходит, нет? Или какой-то детали вам непонятно, пропустили детали? Понятно. Всем понятно? Что я имею сейчас?
И я имею сейчас сданный дом. Договор заключается на конкретную квартиру, то есть не то, что там куда-то даешь деньги, непонятно куда. Нет, там идет конкретный дом, конкретная квартира, этаж, все полностью конкретно дата сдачи этого дома. Ты уже вся информация перед тобой, ты все знаешь, когда сдаешь деньги, когда заключаешь договор. Полкива это делает, не полкива, но многие это уже делают сейчас. Но мы не боимся, дух страха на душе не позволяет пользоваться это самое. И надо, вы не сказали, какой процент надо было вкладывать в банк. То есть банк никогда не просит все деньги. Плати только 30% или 20% за квартиру. То есть твоя квартира, если, допустим, кто что ты хочешь купить, это самое, ты продал квартиру твою за 20 тысяч, и 30% той квартиры, которую ты хочешь купить, это всего 10 тысяч, ты можешь 2 квартиры заказать по 20 тысяч, на 2 квартиру заложить. Вот так они делают эти американцы. Они оставляют 20 или 30 тысяч, по 10 тысяч, а потом берут долг на 30 лет. И за это, пока строительство закончится, этот дом уже не 30 тысяч, это уже 70 тысяч. Продают уже. Как победить, то есть, что делает банк? Банк хочет, чтобы ты взял не кредит, и чтобы ты стал им оплачивать через кредиты, через проценты больше, чтобы ты стал независимым. И 30 лет, чтобы ты 2 раза уже переплачивал этот долг. А ты обманываешь эту систему тоже. Это законно. Это законно. Ты тоже обманываешь. Это для дураков так. И ты продаешь это самое, не 30 лет ты ждешь, а на 2-й год или 30, это самое, ты продал, и еще тебе вкладывать туда. Непонятно. Но она вам объяснит, она знает, она так и делала дальше. Да, так именно я и сделала. Что я имею сейчас? У меня сдался дом. Моя 3-комнатная квартира на данный период стоит уже 60-75 тысяч. Банку я осталась должна те же 22 тысячи, плюс проценты, которые я за этот период выплатила, это где-то 1500. То, что она за их деньги же купила, уже стоит 60 тысяч, 65 тысяч, а она должна стала 22. Уже получается 40 тысяч выиграла. 40 тысяч, получается, я за 1,5 года заработала. Из гостинки, которая 13 тысяч стоит. Из гостинки, которая сколько стоит? Она за 1,5 года заработала. А я вам говорю, уже есть лучшие варианты сейчас. Ты даже можешь заработать не за 1,5 года, а за год. И за полгода ты можешь уже 30 тысяч заработать. Только не надо быть алчным. Надо это все проследовать. И продуманный риск делать. Вообще-то, есть у нас банкиры здесь в зале. Вы знаете, как один мой друг сделал в Канаде, пастор тоже. У него банкир в церкви, Джон Франсис, который приехал. И они решили помочь членам церкви, чтобы заработать, чтобы делать, они просто приняли решение сделать все богатыми в своей церкви. Чтобы эти люди потом проценты из их деньги могли дать на строительство церкви. И банкиры пришли вместе проработать этот вариант и помогли инвестировать в квартиры. Это самое. И вот таким образом, выигрывали определенный процент идет на строительство, они сами зарабатывают, и эти все люди становятся богатыми миллионерами в процессе. Поэтому я думаю, если есть финансовые специалисты здесь, или банкиры, давайте придумаем что-нибудь. Можно, нету конца мышления человека, особенно верующего. Если мы верующие, фантазию нас хватит. Бог даст нам идеи. Мы можем разработать такие планы, что мы сможем обогатить, если не всю церковь, хотя бы 10-20% всей нашей церкви могут нормально стать, если не если помогать другим. А это помогать другим, это свыше пробы, Божьей любви. Что я буду делать дальше? Какие мои планы на будущее? То есть я сейчас имею 3-комнатную квартиру, имею сумму, которую я должна банку, осталось 22, там за счет немножко процентов, 24 тысячи где-то примерно. Вот. Что я планирую, какие у меня есть возможные варианты, что делать дальше? Первое, въехать в ту квартиру, жить.
Второй вариант. Сделать Вы небольшой... знаете, что ехать в ту квартиру жить, это уже какой вариант? Проигрышный, правда? Ну да, это уже проигрышный вариант. Да. Конечно, потому что это только, извините, глупый это делает. Уже так давно никто не живет. А мы с косоветским менталитетом сидим в этой квартире, как будто это сама жизнь. Никто так давно уже не живет. Ты что, проснись, ты в каком веке живешь? В пятом или что ли? Тогда иди в это самое предобытное общественное строй, или как там называется? Предобытное, ну, первобытное это самое. Вот куда тебя надо на свалку отправить. Никто так не живет так на квартире. Это... Поймите, братья и сестры, еще раз. Есть два вида растраты. Есть два способа, как тратить деньги. Первый, это какой я вам сказал вчера. Первый, это какой? Тратить деньги как издержка, как да, пассив или издержка, ты его на расход. Ты тратишь деньги на расход. То есть, что такое расход или пассив? Это деньги, которые ты тратишь. Допустим, ты купил квартиру и пошел туда жить. Молодец, глупый. Потому что эти деньги тебя ничего не возвращают. Эти деньги 30 тысяч твои сидят, ты еще сидишь на нем. Поэтому за то, что ты еще сидишь там, ты должен платить за свет, ты должен платить за воду, ты должен за аренду платить. И ты еще должен где-то искать, чтобы погасить за то, что ты еще в собственной квартире живешь. А умные люди давно это уже вычислили, что нельзя деньги тратить на пассив или на издержки. Нужно деньги тратить на капитал. Или капитал актив. Или капитал вложения. Что это значит? Это значит тратить деньги только на те вещи, которые тебя может отдать сюда. Допустим, сдал квартиру, а мы купил квартиру, и там не живешь. И сдал, за счет него получил деньги. Или ты продал его, и еще больше может купить. Или сдал в аренду, или разные варианты есть. Но информации надо, знания. Теперь слушайте меня, пожалуйста. Разница в этом и заключается между богатыми и бедными. Но бедные просто не знают. Богатые люди никогда не тратят деньги на пассив, на издержки. Они тратят все деньги только на капитал. Поэтому и налоги не платят. То есть только на основной. И, конечно, они покупают машины, они покупают лошади, яхты, но они покупают только через раскрутки, десятые раскрутки, когда эти деньги уже вернулись. Издержки, которые уже вытаскивают, которые уже падают. Оттуда они уже покупают, а мы-то не знаем. И хотим быть как они. И как только что какие-то деньги поступают к нам, и сразу хотим что-то. Мы начинаем, то есть, невежды. 95% людей тратят деньги только на эти пассивы. На издержки, на растраты. Это очень глупо так жить. Но вот мудрые уже давно вычислили. Допустим, другая сестра, может быть, четверг или пятницу придет, расскажет. Она уже имеет 5 квартир в Киеве. И она ни в одной из них не живет. Снимает квартиру. Знаете почему? Потому что зачем ей платить, жить там, когда эти 5 квартир дают ей 1 миллион каждый год. Не потому что кто-то живет в них, а потому что она превратила в капитал. Дальше. Расскажите нам. Второй вариант, то есть первый можно вселиться, жить туда, не подходит. Второй вариант, можно сделать небольшой ремонт там и сдать в аренду. Это порядка $600 в месяц. Потому что хорошая большая квартира, там 92 квадратных метра. И это нормальный вариант. Но чем он здесь у меня не подходит? Потому что у меня висит кредит, за который нужно платить проценты. То есть здесь тоже вариант не очень подходит. Только поэтому не подходит. Это еще не подходит, потому что если вы просто будете сдавать на $600, эти $600 только хватит вам на то, чтобы просто жить.
А вы хотите, наоборот, развиваться Да. и увеличивать финансы. Почему? Потому что всякое средство, которое Бог доверяет в ваши руки, это прежде всего, это что? Семя, которое нужно размножать. Поэтому и эту квартиру надо превратить в семя, не из которых кушают, а которые сначала размножают. В оборот надо их пустить. Это умный совет. И вот третий вариант, который я решила буду использовать, это продать эту квартиру, отдать банку кредит, который я брала. В результате я получаю с чистыми 40 тысяч. Что я могу с ними сделать? Я могу купить две однокомнатных квартиры. Ну, то есть там, если немножко не достает, тоже есть вариант. Я могу купить одну, и можно... Или наоборот, не купить все эти, как нужно вообще лучше всего делать. Не вложить, да, не вкладывать все наличные 20 тысяч на одну квартиру, одну комнату, еще 20 тысяч на еще одну комнату. Зачем так тратить деньги? Никто не тратит наличные вот так. Наоборот, платите. Банк опять идете в банк, опять берете кредит на то, чтобы они вот платили до 70%, а вы только 10%. И таким образом покупаете не 2, а 4 квартиры вообще-то так. И дальше они вам гасят это. И через год вы опять уже имеете 4 квартиры. Таким образом, друзья, я имею один знакомый в Америке. У него 20 миллионов долга в Америке. Не, слушайте. Вы смеетесь. Не спешите меня бросать камни. Не спешите меня бросать камни. Это большой бизнесмен. Таким образом делал. И начинает. И я тоже в моей маленькой голове, когда мне тоже недалекий, как большинство людей, да? Подхожу к нему и говорю, чего ты? Это же против Библии, он же верующий. Это же против Библии. Нельзя долго. Он говорит, слушай, пастор, ты же считаешь, что это Библия? Я говорю, да. Я же считаю сквозь своих религиозных предупреждений. Он говорит, пастор, зачем мне эти фабрики, все не дать 20 миллионов долларов, брата, когда только за счет прибыли, которую я имею, я за счет не купил это все. Я имею 120 миллионов долларов. За то, что просто у меня эти долг. Я просто плачу 40 тысяч или сколько, 400 тысяч только плачу в виде процента. И мне достаточно, мне лучше вот так платить самое. И потому что они мне дали на 30 лет. Пускай 30 лет висит, а за это 30 лет я уже буду иметь не 120 миллионов, а где-то 4 миллиарда. Тогда можно вернуть 20 миллионов. О, кто-нибудь слышит? Он говорит, это то, что Библия говорит. Нельзя взять долг только в том случае, если у тебя нету капитала, если у тебя нету основных средств, через которые превосходит это. Он говорит, у меня основные средства много раз уже больше 20 миллионов. А мне надо его использовать, чтобы раскручивать, чтобы еще. То есть даже если что-то случится, я элементарно это дам, брат. Я оставляю вот тот завод там на это. Это банкрот. Продать это уже все, долги закрыты. Вот как большинство богатых людей живут. Но нам никогда это не расскажут. Я тебе скажу, пойди в Гарвард, пойди в Оксфорд, пойди в Кембридж. Тебе никто не расскажет, как настоящие богатые люди делают деньги. Никто его не знает. Это тайны вещи пробы. Но Бог нам открывает. Чтобы деньги высвободили в руки верующих, чтобы мы могли, наоборот, использовать его на праведные дела и утверждать Царство Божие и прославить имя нашего Отца. Скажите мне, пожалуйста, Ирина, по вашему расчету, вы уже прочитали все, я знаю, какие ваши результаты в ближайшее время должны быть? Ну, по моим расчетам, получается, если при хороших раскладах, такие, как я рассчитывала, через 5 лет я получаю 1 миллион.
Это с одной гостинки. Это с одной гостинки в Киеве, которая стоит $13 000 всего лишь. Спасибо, Ирина. Такой сестрой можно гордиться. И я знаю, что ни одна она уже испробовала это. И если есть такие истории, больше мы будем тоже слышать. Это актуальная тема или нет? Где эти люди, которые имеют квартиру еще? Я не вижу ваши руки. Теперь вы счастливы, что у вас квартира или нет? Не, что-то не убедительно вы, ребята. А? Но не спешите. Алло. Послушайте мое предупреждение. Послушайте мое предупреждение. Послушайте мое предупреждение. Послушайте мое предупреждение. Не спешите никогда ничего начинать делать. Пока вы не сядете сначала и не сделаете тщательное исследование и получить максимум информации. А эти семинары, пока вы не прослушаете его до конца и не прослушаете хотя бы 7 раз. И не скомпенсируете, и не прочтете все сначала до конца. И не получите все информации по газете, по телевизору, по все, откуда, со всех источников, с миру. Как это все? Вы не ходите, вы пойдете в банк, вы посоветуете это сам. Вас будут пугать. Но это самое сильное оружие дьявола, страхом. Не сделай это, не сделай шаг. Единственное, что может удержать вас от вашего успеха, это страх. Или если вы будете слушать таких неудачников, которые вам будут говорить, ничего не делай. И ничего не получится. Потому что таким образом они делают человеком рабом. Я хотел, чтобы пастор Роб сегодня приложила нам еще другой проект инвестиционный. Я хочу помочь своей церкви. И я не остановлюсь, пока не будет сотни и тысячи миллионеров в этой церкви. Будьте благословенны с миром Божьим. Давайте помолимся вообще сначала. Станьте все на руки. Возьмите за руки все. Церковь, возьмите за руки. Без молитвы ни шагу. Не полагайся на себе. Ни воинством, ни духом. Ни воинством, ни силой. Но что? Духом моим, говорит Господь. Мы должны всегда полагаться на Бога. Не на свои силы, не на свои калькуляции, математические или какие-то. На Бога только надо полагаться. Давайте помолимся. Отец, мы смираемся под Твоей крепкой рукой. Мы смираемся. Мы не ищем богатство для себя. Мы не ищем деньги для себя. Мы не хотим быть рабами денег. Мы не хотим служить деньги. Мы посвящаем себя Тебе. И мы обещаем Тебе, Господь. Мы клянемся Тебе, что мы не будем служить мамоне. Мы не будем служить деньгам. Мы не будем искать деньги ради себя. Мы хотим работать для Тебя и на Тебя. Мы хотим работать на то, чтобы 90% или сколько Ты скажешь, чтобы Тебе отдать. Чтобы Твое царство увеличивать. Чтобы утвердить, прославить Твое имя. Мы посвящаем себя Тебе. Используй нас как каналы. Не ради себя, но ради Тебя, Господь. Братья и сестры, поймите одно. Деньги, если не служат Богу и Его, и целям Его царства, эти деньги начинают извращать и разрушать. Братья и сестры, предупреждаю еще раз. Деньги совращают, разрушают и уничтожают те, которые используют их не по Божьим предназначениям. Поэтому пускай ваши мотивы будут правильные. Если вы чувствуете, что ваши мотивы неправильными, молитесь, сокрушайтесь перед Богом. Или просто делайте обет перед Богом. Что Господь, как эта сестра позавчера сказала. Господь, я хочу работать только все, что Ты мне даешь, я оставляю себе всего лишь 5%. И Бог начал давать ей много денег. Почему? Потому что она поставила себе в рамках. Мои только 5%. Остальные 95% я для Тебя. Тогда человек защищенный. Тогда человек обеспечен. Ну, тогда она не может упадать в уловку. Давайте скажите, Господь,
Я не хочу искать своего. Я ищу Твоего, Господь. Я ищу, чтобы Твое царство распространилось, и чтобы Твое имя прославилось. Поэтому я предлагаю себя Тебе. Я отдаю себя в Твои руки. Употреби меня. Используй меня. Чтобы действительно это финансовый поток принести в Твое царство. Чтобы разрушить всякие силы беззакония и греха над нашей страной, над всеми людьми. Но чтобы посредством финансов освободить людей, чтобы они служили и прославили Тебя. Господи, помоги мне. Я никто без Тебя. Я говорю, я только Твой канал, Твое оружие. Используй меня, Господь, чтобы прославить Твое имя. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.